Киевский огненный театр «Кот» давно полюбили гомельчане и гости нашего города. Они в своем жанре одни из лучших артистов мирового уровня. За 10 лет работы выступили на 6000 мероприятий. Шоу Киевского огненного фестиваля видели в странах СНГ, в Венгрии, Литве, Франции, Судане, Чехии, Польше и даже на Мальдивских островах. В этом году нам коллектив показал изумрудную историю, что хранит тесное подземелье. Главный герой Лепрекон проникает в потайной зал за поисками сокровищ. И вот перед ним открывается ларец с драгоценными камнями. Как только герой дотрагивается до кристаллов, они оживают и сходятся в огненно-пиротехническом танце. Но это только начало. Впереди зрителей ждет оживший дракон и огненные инсталляции. «Кот», город Киев, Украина.